Давайте проаналізуємо трохи ситуацію на фронті. От, зокрема, що відомо, сумський напрямок, коли ми беремо, там відомо про те, що Збройні сили України дається їм потроху зупиняти ворога. Зокрема, також відновили ми контроль на над Андріївкою. Також Дніпропетровська область, Росіяни там тиснуть, але тим не менше, якби ми, ми також там їх зупиняємо. Щодо загроз наступу на Житомирську, волинську та Чернігівську область, відомо, що навчання таке планують провести у вересні. Два 2025, і ми також з вами неодноразово про це говорили в ефірі, але тим не менше з'являється додаткова ще інформація про те, що Російська Федерація таки перекидає військові вантажі до Білорусі літаками, так це все загроза для України чи все ж таки для країн Балтії. Ну, перше, це попытка запугати Європу, щоб вони нам не допомагали. Uh -huh. Путін з Трампом рьохнувши, зв'язані з помощью американської України, а не не будуть. То есть этот вопрос уже решен. Второй вопрос у Путина, второй, для того, чтобы нас захватить, это решить вопрос с Европой. Ему, ему надо напугать Европу. Он сейчас будет пугать Европу. Как будет пугать? Разворачиваем своих войск в Беларуси нападением на Эстонию и Латвию. Вот он сейчас будет этим пугать. И, естественно, надо к этому, к этой пуглоке относиться как к пуглоке. Но готовятся к так называемой гибридной войне. Потому что Путин, помимо пугала как таковых, он начнет активизировать зеленых человечков, которые уже есть в Эстонии и в Латвии, особенно в Эстонии. Там очень много именно выходцев из Российской Федерации. То есть они в три секунды становятся зелеными человечками, и начинается внутренние дрязги, так называемые. А найти, допустим, какого-нибудь донецкого распятого мальчика, ну, на раз-два-три россияне это организуют, хоть, хоть где, хоть в Нарве, хоть где угодно. Потому вот эта проблема есть. Но это проблема э, НАТО, э, натовская, европейская. В смысле. Еще раз повторюсь, это пугалки. У россиян нет достаточного количества войск сейчас на данный момент, чтобы масштабно вторгнуться в, в, в страны, Балтии, натовские страны. Как минимум. Просто нет. Им придется... Им для того, чтобы, э, для того, чтобы собрать достаточное количество войск, им придется остановить боевые действия у нас. Вот здесь тоже опасно, кстати. Если вот эта тема израильская сейчас, которая проталкивается как на размен части Украины на Иран и остановку боевых действий, освободит несколько сот тысяч россиян, они тогда их перебросят в Беларусь, и тогда возникнет реальная угроза странам Балтии. Реальная уже. Сейчас пока это только пугалка, то есть пока мы воюем, пока у нас боевые действия, россияне никуда эти полмиллиона не заберут. Понимаешь, они просыпятся. Потому с этой точки зрения надо вот двоя, подходить с двух сторон. То есть к готовности к, к атаке России, но только если остановятся боевые действия. Нет, у нас. Mm -hmm. И второе, к пугалкам российским, которые будут нагнетать, на них тогда внимание не надо обращать. То есть помощь Украине должна идти, а готовность должна быть удара Ирана по Израилю. Но так же самое делайте, в конце концов. 700-километровые -ки баллистические ракеты, если несколько сотен или тысяч завести сейчас в Эстонию, россияне не полезут в страны Балтии. Если будут понимать, что эти тысячи ракет уйдут сразу на Москву, никуда они вообще не полезут. Сейчас, вот, сейчас даже израильтян, если спросить, они сильно хотят еще несколько тысяч баллистических ракет себе на воду. Вот пойдите поспрашивайте, посмотрим, что они скажут. Так, та же самая картина здесь, подготовка, баллистика. Сейчас из всех видов, кроме ядерного, из всех видов самое опасная – это баллистика. Почему для нас самое опасное – это кинжалы и искандеры. То есть так же самое надо странам Балтии готовиться. Что нам надо делать? Понятно, сейчас будут пропихивать израильская вся эта свора сионистская. Она будет пропихивать этот обмен. Раз они получили беспрепятственный удар по Ирану, Теперь они должны заплатить Путину Украиной. Они сейчас будут пропихивать две вещи, я их уже назвал. Что э, Украина не может вернуть военным путем свои территории. И второе, э, оставить россиян на оккупированных территориях на неопределенные... Ну, это, это один из видов капитуляции и один из видов аннексии, так называется. Если вы отказываетесь от возвращения своих территории военным путем, это один из видов аннексии этих территорий. Так вот, что нам надо делать в этом смысле, и что мы можем делать, и что мы, скорее всего, сделаем? Первое, нам надо усилить фронт в оборонительном режиме сейчас. Это очень важно. Надо поставить строй наших силовиков. Всех силовиков. Вот всех. Строй имеется в виду ввести в вооруженные силы Украины. У нас сейчас есть два вида вооруженных сил, самое интересное. Есть ВСУ, так называемые, и есть КОС, это командование объединенными силами, в которые входят СБУ, МВД и т.д. и т.п. И ВСУ и так далее и тому Вот туда вроде как Дропатова отправили. Так вот этого не нужно делать. Сейчас все силовики должны пойти в состав вооруженных сил Украины и подчиняться Гнатову, начальнику Генштаба. Под НГШ должны быть все. СБУ, ГУР, МВД в полном составе, надсвардия, полиция, пограничники, МЧС, то есть все силовики должны быть в составе ВСУ. И тогда, поверьте, нам не надо будет И Тогда и больше скажу, мы сможем еще демобилизовать тех людей, которые случайно попали в армию, которые в армии на данный момент больше приносят вреда, чем пользы. Это сейчас. Это первое, что надо сделать. Второе, что надо сделать. Баллистика, баллистика, еще раз баллистика. Программа не запущена, если ее только на седьмой год говорят, что ее запустят, так она не запущена. Значит, менять надо полностью исполнительную власть. Если они шесть лет за 6 лет не смогли запустить, восстановить даже, если, если запустить, восстановить политическую программу, они ее не смогут, запустить. не смогут. у них смо, эта смогалка не выросла просто на наоборот. Осталось в детском возрасте. То есть их надо убирать. Дешмагализация. В полном виде, полный кабинет министров, весь кабинет министров надо полностью убирать, заводить туда, заводить туда не лохудр, а заводить туда людей с военным образованием базовым, которые знают, для чего надо баллистика, почему лучше баллистика, чем, чем крылатая ракета, чем баллистику начинять, на какую дальность должна быть баллистика, ну и так далее и тому подобное. Это в это вторая вещь надо сделать. Третья вещь, надо сделать, это сжечь российскую нефтегазовую отрасль, сжечь ее в ноль. И тогда у россиян не будет экономики. И тогда мы начнут разваливаться. Причем сжигать уже начали. Понимая, что наши спецслужбы слились, полностью слились, вместе с зеленым каганатом они создают безопасность российской нефтегазовой отрасли. Начали работать партизаны. Начало работать внутреннее сопротивление в России. Они сейчас начали сжечь места прохода э, труб, газовых и нефти, труп Начинают жечь, начиная от э, э, партизан Мальцева и заканчивая э, объединенными отрядами сил обороны, сил сопротивления в России. Начинают жечь доплоть, до того, что жгут просто леса, по которым трубы проходят. А вот что они сейчас начали делать. Единственная проблема сейчас осталась еще одна, по крайней мере, надежда на то, что, допустим, армия наша сейчас э, в силах беспилотных систем с министра. Командующий стал наш э, Мадяр, э, то есть Бруди, э, Броуди, обер -броуди э, командующим сил беспилотных систем, им подчиняется дальнее средство поражения. То есть если он э, все-таки присягал народу Украины, и если он понимает, что сейчас происходит, то он начнет э, уничтожать вместе с партизанами в России, начнет уничтожать или продолжить санкции Малюка Буданова, продолжит только уже санкциями Мадиара, санкциями Мадиар, так называемый, уничтожать дальше российскую углеводород. Это подорвет российскую экономику. Вопрос только здесь в теперь противоборстве с нашими спецслужбами. Если спецслужбы слились вместе с офисом, вместе с зеленым каганатом и обеспечивают безопасность российской углеводородки, так надо четко понимать степень этой безопасности. Я просто боюсь, если Мадьяр сейчас начнет сжечь российскую углеводородку, наши спецслужбы либо уберут Мадьяра, либо сдадут его местоположение. Так самое интересное, Мадьяр теперь сейчас будет бояться наших спецслужб, понимая, что если они сейчас за российскую, то есть за, за Россию, то есть за российскую углеводородку, они же могут просто уничтожить МАДЯРа и все механизмы Просто или сдать Россию, или самим, самому уничтожить, самим уничтожить. Либо сдать россиянам местоположение. А вот где проблема большая. То есть сейчас надо конкретно со спецслужбами быть очень аккуратным. Вот на пределе аккуратности. Раз начались, почему такая ситуация случилась. Почему ее не было три года, такой ситуации. Потому что не было никаких договорников. А как только начались договорники у политиков, тут же спецслужба, они же политиков обслуживают. Это же не народ Украины обслуживает спецслужбы отслуживают политиков. Тут же политики, вернее, спецслужбы занимают позицию политиков и становятся опасными для украинского общества и для армии. И интересно самое, они становятся опасными для партизан, которые сейчас в России будут уничтожать углеводород. Для своих же конфидентов, которых они будут просто подпоздать. Российская СБ рассказывает, что это не они, не спецслужбы жгут углеводород, а вот эти вот которых они раньше замедливали. Представляете, к чему привело вот это договорники. Я об этом знал три года назад. Почему мы четвертый год говорим постоянно, что не может быть никакого контакта с россиянами, с противником, кроме огневого. Потому что если у кого-нибудь возникает какой-то контакт кроме огневого, все остальные, все остальные становятся в зависимую позицию, либо в опасную позицию. Вас сдать могут, часто бывает как уже было это в 2014-м, мы это все прошли, в 14 и 15 году. И прилетала и Альфа из арестовывала наши партизанские отряды и сдавала Броскину в мусорам в Мариуполь. Это все уже было, мы это уже все прошли. Потому вот сейчас это все возвращается обратно. И сейчас к спецслужбам надо относиться, может быть, даже более насторожно, чем вообще к противнику. Противники это и так понятно, он россиян, их надо убивать. Российской Федерации. А спецслужбы непонятно, они тут вроде как украинские, но если они обеспечивают безопасность российской углеводородки, непонятно, как есть автобудут на данный А завели спецслужбы в это положение, политики, которые поставили им такую задачу. Вот где проблема у нас. У нас очень большая проблема. Ее решать надо реально. Потому три вещи: три вещи: уничтожить углеводородку, поставить строй силовиков вооруженные силы Украины, заменить исполнительную власть. Все. И тогда Украина за 3-4 года, начиная с Крыма, а потом с коридор, потом Донбасс выйдет на границ. Украина, украинское общество, украинцы не приблуды, не проходимцы, а украинцы вместе с украинцами казаки, вместе с украинской армией.